Шановні студенти, наші колеги, ми хочемо вас познайомити на перший погляд для вас звичною процедурою це використанням води у вигляді пари для досягнення оздоровчого ефекту і ефекту пов'язаного з підвищенням і функціональних можливостей відновлення тощо. Вам запропонують і ознайомлять з дуже важливою. на поле, дробить ничью профессию, якая для вас будет очень корыстной. И наше, э, так сказать, направление в первую очередь э, это направление пропаганды здорового образа жизни, содействия всеобщему оздоровлению населения с использованием бесценных, как я уже сказал, вековых традиций технологий славянской бани. У нас уже выпускается э, в центре и в академии не банщики, а именно мастера банно-оздоровительных услуг. Значит, вот сейчас вы видите один из комплексов, в котором проходит обучение, практическое обучение, так сказать, наших слушателей. Популяризация оздоровительной работы объектов банного бизнеса через средства массовой информации на телевидении, радио и в интернете. Разрабатываем и внедрением занимаемся программ повышения уровня безопасности банных процедур, как для клиентов, так и для персонала. Ну, в это сложное, в общем-таки, в определенной степени сооружение э, техническое. Поэтому там есть и печи, там есть электрика, там есть э, соответствующие э, такие приспособления, которые надо обеспечивать по безопасности. Ассоциации Международной Академии банного искусства в 2011 году в Киеве состоялся первый чемпионат по банному мастерству, вот. оценивал чемпионат международный судейский коллектив. В нашей стране в единственной в мире сегодня профессия мастер банно оздоровительных услуг, менеджер банно-оздоровительного комплекса управителя и управитель-законодатель банных веников вошли в классификатор Украины приказом Министерства экономического развития и торговли Украины от 16 августа номер 923 Эти профессии уже могут официально претендовать на социальную защиту при, так сказать, рабо... после, как говорится, ухода на пенсию Какие основные задачи мы преследуем? популяризация оздоровительных возможностей традиционной бани, повышение профессиональных, профессиональных качеств мастеров баноздоровительных услуг, развитие нового вида спорта, спортивного парения, возрождение древних традиций культуры парения в бане, подготовка тренеров для обучения теоретически и практически подготовленных мастеров баноздоровительных услуг к участию в чемпионатах и кубках различного уровня. Популяризация достижений в области развития банной культуры, различных банных школ, клубов и организаций повсеместной пропаганды здорового образа жизни. Коснемся чуть-чуть истории возникновения этого вида спорта. Все вы, наверное, однозначно на 90% думаете, что это сидение в парной при определенной заданной температуре, кто быстрее умер и тому подобное. Этот вид спорта был запрещен два года назад после летальных исходов, после смерти двух участников. Ну, честно говоря, это и не было признано видом спорта неофициально и официально также. Спортивное парение. В чем оно заключается? Это соревнования между мастерами банно-оздоровительных услуг. Производятся они в двух направлениях. То есть, есть программа Произвольная, которую показывают финалисты, люди, попавшие в финал. Есть программа обязательная, которая э, показывается в отборочных турнирах, в турнирах любого уровня, но ну, на первой стадии, скажем так. Широкие критерии оцен, оценок, более 25 позиций оценочных, как в произвольной, так и в обязательной программе. Кубок Европы 2013, первое место заняла... Юргиза Мазуркевичу с представитель Литвы. В данном виде спорта нет разграничений между мужчинами и женщинами. Вот. Это часть выступления, слабоконтактная работа, элементы вибрации. В произвольных программах допускается сопровождение музыки, большой выбор веничного материала. Это короткое выступление, короткий отрывок из выступления Юрия малеты представителя Украины, занявшей второе место на Кубке Европы 2013 года. Это парение по круговой системе, как раз обработка боковой поверхности. Ну, по цвету модели видно воздействие температурного режима. Ну, опять же, механическое воздействие. Ну, видите, спортсмен включается. Ну они очень активно зрительные, такие эмоциональные выступления. Большое количество публики, такое тоже принимающее в этом участие. Практикуется привлечение публики в использовании модели. Ну, да. управление моделью на полке. Ну, по критериям оценки мы поговорим чуть позже. Это также входит в критерии, в критерии оценки: физическое воздействие, комфорт, управление паром, температурой. Хотим вам представить отрывок мастер-класса в исполнении Бондаренко Александра по классическому веничному парению. Классическое парение начинается с парения спины, модель ложится на живот, под лицо. Ложатся травяные веники лицевые, это или березовый, или травяной веник, ну, для охлаждения дыхания, для дезинфицирующих действий. Под ноги голеностоп устанавливается в валик, придающий наклон ногам, способствующий оттоку крови от ног. Что делает сейчас Александр? Александр работает с парой. Мягкая адаптация среда агрессивная, температура пара выше 100 градусов, если активно вам его наложат на вашу поверхность, ну, произойдет непоправимо. Возможно, даже механические тепловые повреждения. Человек ознакомливается всей плоскостью изначально, потом происходит отработка сегментарно. Движения происходят, направление движений от ног к голове и обратно по ходу тока, по ходу тока кровеносных сосудов, по ходу тока лимфатической системы. Сейчас вы видите одну из интерпретаций вибрационной техники. Она может выполняться как в горизонтальных, так и в вертикальных плоскостях. Направление движения вдоль, поперечно телу. Движения все мягкие. Каждые последующие движения несут под собой э, поднятие температурного режима и более серьезное механическое воздействие. Это профилактика кожного покрова, профилактика сердечно-сосудистой системы, лимфатической системы. На сегодняшний день созданы федерации спортивного парения Украины. Банная СПА Федерации Литвы, а также организованные представители Международной Федерации в России, Литве, Белоруссии, в Казахстане. В 2015 году проводился турнир Кубок Федерации Это в Москве, в центре Москвы. Наши спортсмены также заняли второе место, представитель наших клубов. Так что наши спортсмены номер один во всем мире. Специалисты украинские очень ценятся во всем мире. Наши специалисты работают и в России, и в Узбекистане, и в Таджикистане, и в Алмате, в и в Армении работают, во многих городах. За рубежом работают, в Англии, в Америке. На самом деле высокооплачиваемая специальность заработные платы начинаются от 600 долларов и заканчиваются двумя с половиной тысячами долларов. Это на данный момент. Я хочу рассказать, как можно получить профессию мастер бана зрительных услуг. И что она из себя представляет? Что это за человек, который в бане, оказывая услуги клиенту, может действительно сказать после проведения банной процедур о том, что человек оздоровился в парну. Мы проводим подготовку мастеров банно-оздоровительных услуг второй, первой и высшей категории. Также мы обучаем менеджеров, управителей БА и СПА оздоровительных комплексов. Полностью программы эти сегодня уже внедрены. И люди которые проходят у нас обучение, находят полноценную, качественную работу и интересное увлечение. Для э, обеспечения учебного процесса оборудованы учебные классы и производственная мастерская. Обучение проводится в Киеве, в Ижгороде и э, в Буче. Что э, в нашем понимании учебные классы, вы их сейчас видите, это э, полноценные Классы, в которых также и вы занимаетесь вам преподают предметы преподавателей но самое главное в этом обучении это практика практику наши студенты проходят в рабочих бано оздоровительных клубах, которые на сегодняшний день мало того вы при прохождении практики включаетесь в состав рабочей бригады банщиков и работаете с живым клиентом скажем так. То есть это вы сами прекрасно понимаете что такое сегодня получить практику. Это то, ради чего есть смысл учиться, и то, что дает непосредственно знание и опыт работы. То, что мы предлагаем, и профессия мастер бана оздоровительных услуг предполагает непосредственный контакт с клиентом. Если раньше были администраторы, да, бань, тапочки выдали, за вами убрали и так далее, то сегодня... Мастера обонозрительных услуг – это люди, которые действительно имеют контакт с клиентом, которые попадают под хорошее-плохое настроение, также у мастеров могут быть да, какие-то свои какие личные моменты. Поэтому ребята проходят профессиональный э, психологический тренинг, который помогает им э, в дальнейшем выходить из сложных э, ситуаций, понимать, э, что такое трудный клиент где бы вы ни были, как бы, где бы вы ни работали, все, что касается работы с клиентом, да, оно, в принципе, связано с какими-то вопросами, связанными с здоровьем. Причем это основные могут быть вопросы. Учитывая то, что баня, спа, фитнес-зал, спортзал – это те места, где клиенту, ну, работникам, опять же, может стать просто случайно плохо, вот, Весь персонал этих заведений должен владеть э, знаниями и показаниями нужной медицинской помощи. И у нас на нашем курсе ребята проходят такой курс, получают сертификат международный. Мы сегодня рассматриваем возможность для выпускников вуза подготовки, не выпускников, слушателей, студентов, э, подготовки индивидуального графика обучения. То есть готовы рассмотреть совершенно различные всевозможные варианты обучения, как несколько дней в неделю по несколько часов, как стационарное обучение полноценное, вот, интенсивный курс и так далее. То есть здесь все будет зависеть от формирования групп. То есть мы так, в принципе, и практикуем, поэтому не видим никакой сложности, скажем так, в подборе графика обучения. На всю Украину по нашей базе данных сегодня около 5000 бань и саун, где должен работать банный персонал. И, конечно, подготовленный банный персонал, он нужен, потому что, учитывая то, что...